Выставка получилась интересная и необычной, за что мы благодарны группе художников, которых я хочу представить. Крупная тема. Каждый из художников является творческой личностью, но объединяет совместность... Кляпай тур! Выставка «Внутренний диалог» в галерее ОСП Арт Сергея Остапенко вынуждала зрителей чувствовать себя едва ли не чужаками. Это был настоящий внутренний диалог. Буковинские и Одесские художники обнимались, вздрагивали, восклицали: «Сколько лет? Сколько лет?» едва ли не плакали, расчувствовавшись. Дело в том, что трое из четверых участников творческой группы «Арт Хотын» закончили наш худграф. Потому для большинства с обеих сторон это была встреча, а диалог не столько внутренний, сколь очевидный. Поскольку в работах художников из далекого Хотына явно прослеживается выучка и влияние одесской школы живописи и собравшиеся с благодарностью вспоминали своих учителей Гигамяна, Логмана, Злачевских и Виктора Ефименко. И хотя сами авторы уверены, что их полотна колористично оптимистичны, но здесь, в Одессе, в дождливом октябре они воспринимаются как сдержанные палитры. Участники творческой группы «Арт Хотен» определили свои работы как фигуративная абстракция. Но нас здесь, сам город Хотын, способен заинтересовать не меньше своей истории Буковыны, ныне Чернивецкая область. Хотын был фортецей, где Петроса Гайдачный, смотри, памятник в Старобазарном сквере, одолел с поляками турков в 1621 году. Там восседал саксонский принц Фридрих Зальфельд. 1785 года, а в 1918 году Буковина стала частью королевства Румынии. Кстати, Одесса в буковинских источниках от 1765 года именуется крепостью Эни Дуньей «Новый свит».